Всем привет, ребят! Это обзор на читы на метель. Так что погнали. Вот они, ребят, читы у меня. И в конце ролика я их покажу вам, как их скачать. Там, например, через Google, ну я через браузер. Мне, если что, не обижайтесь на меня, что это через браузер. Потому что у меня все через браузер скачивается, так что... Вот тут даже все скины открыты. Читы, вот они. Давайте начнем с Адели. Как же мне надоели эти постоянные пельмени. Не выходи, не гуляй, Как говорили же мне мне родители. надоели эти Решайте свои постоянные проблемы пельмени. сами. Но меня не трогайте. Я уже взрослый человек. И могу сама решить, что мне делать. Рано утром я когда запись останавливал, я вот это вот все слышал, говно. Вот дура. У меня пистолет с собой есть. Вот он, ребят, тут пистолет и получить. Отлично, я постараюсь. Да стреляю по ноге, и вообще похуй. Чё такое? А это вес пистолета, что ли? Вес пистолета. Ну, у нас есть игрок. Скорость там, не знаю. Быстро бавим, ребята. Вот хотя бы вот такая. Чёрт. Что за шум? Тебе нужно срочно спрятаться. Я сейчас его убью. Давай, выходи, маньяк. Ребят, мы сейчас его грохнем. Что за шум здесь был? Он сдох. Я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. На всякий случай я бессмертие включу. Мало что произойдет. Погоди-ка. Он сдох. Здесь кто-то был? На, ребят! Ну, вроде все на месте. Тут есть еще перезарядка это. И смотрите, если я его туда кину, если от далеко, он поднимет. Поднимет. Я туда кину. Жестик пропал. И, ребят, давайте заспамним предметы. Это у нас какая голова? 4. Первая отмычка, чего? Ключ от рабочей комнаты. И ищем еще ключ-карта. Мне она тоже нужна. Это чтобы пов, когда ты стал маньяком. Пов, когда ты стал маньяком в метели. Первое, ключ от комнаты с печкой. Вот, ключ от главной комнаты. Нас должны все комнаты открыть. И я сейчас убавлю скорость, потому что, ну, мне надо убавить, ребят, потому что я быстро бегу. Знаете, вот. Нормально, ну, я там просто... А Адель нельзя уже. К сожалению. На! Попрошайка пистолет. Я маньяком стал. Открываем дверь. Мы Адель бросаем, она нас не наженила. Я попью воду. Приятно. Конечно. Интересно, что за этой дверью скрывается? Давайте посмотрим.
нормальная скорость. Ну, это я. Включаем наш клип. Попался! В смысле ты проходишь? Он здесь все время стоял. Ребят, комната это Чё, херня? Вот эта говяная комната сохранила. Ребят, куда я залез? А ты меня не... О, ребят, топой нос. Не надо. Хуй достанешь ты его. В смысле? Да. О, нет. Прям... Иди. Ребята, он пришел. Бежим отсюда, ребят. Да ну его нахуй. Все, я сбежал. Я его, значит, пристрелил и убежал. А давайте маньяко... Блин, у меня игра вылетела. Обидно. Обидно, что игра вылетела. Короче, ребят, я зашел опять. Приятной игры. Да блин, хватит. Я зашел опять в метель. Давайте еще раз, да? Эти постоянные переезды. Не выходи. Потому что я... Говорили мне родители. Я сейчас... Решайте Потому свои что проблемы я сами. снимал Меня видео не для трогайте. себя и забыл, Вы уже взрослый человек. где чит скачивать. Я сейчас не забуду. Продолжим играть. Я маньяком буду. Жалко, что тут это... Здесь можно это... Нельзя становиться этими... Кастомные скины. А где это? Установить. Похер. Тут машину, вот видите? Машины вот видишь? И игрок. Игрок это скорость. И тут видео. Продолжаем, ребята. Я просто там запись постановил. Просто мне там надо было что-то сделать. Есть враги. Смотрите, я на всякий случай бессмертие включу. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Какая обосранная морда. Пошел наверх. Прикинь. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Так, враги. Есть маг. Останови. Убить. Я убью. Враг мертв. Сука, я обосрался! Неправда, враг не мертв. Зачем так пугать, кролик ебучий? Он за мной бегает. Повесёры, дороган, я бегу. Нас... А давайте у нас будет миллион. Смотрите, ребята! Видите, сколько маньяков? Все были. Все охуели, да? Ребята! А кто еще тут есть? Это Марс и... Дай. Один. Я 1 миллион создам. Ух, какая веселье! Мне сейчас телефон взорвется такого. Смотрите. Ух ты, блядь. Они выбежали у них в дом. Чего? Я просто их там
заспамлю миллион. Ну, блядь. Меня записывает видео? Да, у меня записывает. Я просто... Там Блин. Там просто было миллионы штук маньяков и миллионы штук Адели. Я случайно сбежал. Ну, давайте напоследок я зайду на карту Юджин, потому что там территория большая. Чем остальные. У Адели тоже большая. Мне пришлось покинуть. У Алана там маленькая. Про Эмили даже сказать нечего. Ну вот, видите, какая охуенная. Я ж включаю. Вот, и видишь, бессмертие вот тут. А тут это у нас другие враги будут. Они говорят. Куда вы меня затал? Смотрите! Ёбаный в рот! Иди нахуй. Спасибо, вы меня затолкали. Ага. Они что там туда сваливаются? Ой, охереть, сколько их! Я встать не могу! Спасибо, что в клетку. Давайте в клетку все. О, какая толпа! Теперь вы тут регистраты сидите, я полетел. Офигеть их сколько, они бегут со всех сторон. Вот когда я дал им водку всем, они. Маньяк призвал много своих охран. Они прибавили охран. Сколько их? Их миллионы просто здесь. А есть, смотрите. Очень много их тут. Смотрите, они там. Они туда, они застряли. Убить как? Убить. Сдохните. Враг мертв. Вот он сдох. Чё? Ты чё, как забрался? Ты чё? Читер? Что-то он какой-то почернел. И еще есть тут, удалить колонну. Удалить. Все удаляем. Ребята, нам такие не нужны. Нам такие пацаны не нужны. Да, сколько? Их тут, да хуища. Их тут 40! Вас тут 40? Да ну вас, я лучше собак заспавню, чем вас. Ребят, там их 40, что за говно? Док, это собаки. Веселье. Я могу просто вот здесь создать и все. Мне лагает сильно. Ну то есть я хочу повернуться, у меня он прикид. Такое веселье, да? Офигеть! Это монетка. Я сейчас такой большой.
А оригинальный реактор есть? Оригинальный? Вот он, самый главный! Ребята! Чё ж, сука, я сдох. Там просто лютый трэш. Но я показываю, как скачать читы. Вы вбиваете либо в Яндексе, там, в любом приложении, я в браузере, и пишите. Сейчас напишу я. Читы. И вот так листаем, и тут должно вот здесь вот где-то хуйня такая быть, чтобы, ну бля, это все говно. Тут где-то вот снизу должно быть. Сейчас я посмотрю. Сейчас, ребят, Так, ребят, я посмотрел, какие читы надо. И я их должен найти вот как читы. Еще. Так, сейчас я еще раз посмотрю. Так, я посмотрел еще раз и запомнил. То есть скачивайте читы, короче. Сейчас найду. Где это? Давно. Вот, короче, вот этот файл скачиваете, видите там, метель, нор, вот это вот, читы вот эти вот скачиваете, нажимаете на ссылку, либо не это. Сейчас посмотрим. Если это, если там это, то это да. Да, вот это. Короче, сюда нажимаете, и у вас там это будет, и вот там подготовка, по-моему, файла. По-моему, будет, и вот читы у вас будет. На этом у меня все. Так что всем пока.